И взяла еще 2 бальзама сибирячок. Один вскрыла специально, потому что иногда бывает тоже очень крышечку сложно открыть, там сахар в составе и прилипает сильно. Это не только для детей бальзам. У нас его в доме и все взрослые пьют. Чаще всего мы его используем, когда кашель начинается. Проходит очень быстро. Он вкусный. Дети тоже с удовольствием его пьют. Можно просто рассасывать, а можно добавлять в чай, во что угодно. Есть рекомендация добавлять в газировку. Так быстрее все вещества попадают в кровь. В составе, кроме пантогематогена, мед, лист мати-мачехи, лимонная кислота, экстракт клюквенный, экстракт душицы, витамин С, экстракт зверобоя, экстракт корня солодки.